У кого было такое, что ты постирал вещь, а она все равно даже после стирки пахнет потом? У меня один раз такое было, и я очень сильно удивилась. Я не понимала, как так. Оказалось, все дело в средстве, которым вы стираете. Средство может быть просто слабое и не вывести вот этот запах пота. Представляете? Я даже провела некоторый эксперимент. Я постирала одежду вот с порошком, который не сработал, и постирала одежду вот с этим порошком, и реально разница ощутимая. После этого порошка запаха на одежде не осталось. А я уже реально так испугалась, я думала, что у меня теперь одежда будет всегда с запахом пота, даже после стирки.